Друзья, всем привет! Столкнулся с металлическим непонятным звуком под машиной, под автомобилем, под днищем его. Ну, сразу было понятно, что это не из двигателя идет звук, а именно откуда-то из-под днища. Есть подозрение, что это термоэкран. Сейчас, в общем, сейчас я заведу, послушаем, что за звук. Сейчас немножко прогреется и появится. Ну вот, я думаю, слышно. И звук откуда-то вот из этого района. Какие действия? Сейчас вот я машину загнал на яму. Сейчас полезу под низ, возьму переноску, посмотрю, оценю обстановку и покажу, как будем устранять эту неполадку. Все оказалось намного печальнее. Залез вот под машину и с первым же ударом я вот попробовал. Там, где стоял второй катализатор у меня, видимо, я на стенках, наверное, все-таки осталась какие-то керамика осталась. И вот со временем, я же сам выбивал катализатор, и со временем, видимо, этот кусок отвалился. И он теперь он грохочет в нем. Даже и не знаю, что делать. А что делать? Обратно сейчас откручиваю вот этих две гайки. Лямбду откручиваю и откручиваем вот 1, 2 и 3 болта. Снимаем вот этот участок трубы, тупо просто вытряхиваю его оттуда, и все, проблема решится. Вот он, кусочек катализатора, который я в прошлый раз не выбил. Вот мне его сейчас надо каким-то образом разломать и высыпать из этой трубы. Так что, друзья, когда сами удаляете катализатор, до самого прям ковыряйте по всем стенкам, чтобы не оставалось ни кусочка. Оказывается, не так мало там и оставалось. Вот такие куски вот я разбил. Это, получается, я первый раз пол катализатора, что ли, выбил, вот этого нижнего. Ну вот, теперь труба чистая. Ставим обратно все. В принципе, это и была причина моих вот этих вот металлических звуков из-под машины. На этом буду заканчивать. Ребята, всем пока. Вот, отверстие наше чистое, чистехонькое. Хотя вон там что-то видно. Сейчас вот этот кусочек я, наверное, тоже подковыряю. Отверточка длинная. Теперь вот все, стеночки чистые. Все хорошо. Ставим на место. Ребята, добавляйтесь в нашу группу WhatsApp. Подписывайтесь на канал. Вот. И сегодня, наверное, я еще поставлю вот сюда вот резинку. Потому что снег попадает, тает, превращается в лед. И когда открываешь пятую дверь, получается хрум-хрум. Вот, поставим резиночку сюда, она будет стоять плотненько. Вот, ребята ставят, выручает, помогает. И не туда не попадает снег. То есть все будет, я думаю, хорошо. Ну, на этом заканчиваю. Всем пока.